Друзья, приветствую вас, с вами Тарас Березовец. Итак, российский диктатор Путин угрожает захватить так называемые исторические земли, если сделка по Украине, которую предложила администрация президента США Дональда Трампа, не будет реализована. А тем временем в Кремле озвучили новые Хотелки к Украине теперь, помимо Донецкой и Луганской областей, требуют также сдать им полностью всю территорию Запорожской и Херсонской области которая, напомню, противник контролирует только частично. И то, в основном, это было захвачено буквально в первые дни вторжения 2022 года. После этого продвижение было весьма ограниченным, а справа правого берега Херсонщина оккупантам вообще пришлось бежать в ноябре 2022 года в результате успешного контрнаступления ВСУ. Теневой флот РФ уже защищается вооруженными людьми, и вполне вероятно, это представители частных военных компаний. Об этом заявили военно-морские силы Швеции. Россия нарастила свою группировку в Украине до 710 тысяч личного состава для проведения стратегической наступательной операции. Об этом заявил главком ВСУ генерал Александр Сырский, друзья, обо всем этом и другом далее. Итак, Кремль фактически отверг мирную сделку, предложенную президентом США Дональдом Трампом. Последний, к слову, объявил сегодня морскую блокаду Венесуэлы для всех нефтяных танкеров. Заявил о том, что Венесуэла незаконно захватила американские активы и до тех пор, пока они не будут возвращены, Американский военно-морской флот будет блокировать полностью движение любых нефтеналивных судов в Венесуэлу и из Венесуэлы. По сути, это является предвестником будущего вторжения или, как минимум, нанесения ударов по территории этой латиноамериканской страны. Все к этому идет. Ну а пока Трамп отвлекся на Венесуэлу, частично Путин усилил свои требования. В частности, зам министра иностранных дел РФ Сергей Рябков, которого Кремль всегда использует для озвучивания своих реальных хотелок и ужесточения требований, в интервью телеканала ABC News заявил о том, что Россия никогда не подпишет, не согласится и не будет довольствоваться присутствием каких-либо войск НАТО в Украине, даже если они будут частью гарантии сил безопасности или представителями стран, членов коалиции желающих. Также он заявил о том, что Россия не пойдет ни на какие компромиссы цитирую, относительно пяти украинских регионов, которые безосновательно считают своими после незаконной аннексии, включая Донецкую, Луганскую, Запорожскую, Херсонскую области и Крым. Это уже отчет Института изучения войны США. В целом, это требование относительно так называемых пяти регионов не является новым, однако ужесточение требований уже в ходе переговоров, когда уже, казалось, уже пункты плана согласованы, в том числе были Уитков и Кушнером в ходе их визитов в Кремль, и там... Путин выдвигал совершенно другие требования, также невыполнимые, но тем не менее они ограничивались территорией только Донецкой и Луганской областей, которые в РФ упорно продолжают называть Донецкой Народной Республикой и Луганской Народной Республикой псевдо самостоятельными формированиями, кроме России, их не признал фактически никто, кроме ряда маргинальных латиноамериканских друзей Путина. В частности, такие страны, как Никарагуа, а также Сирия, ну еще до падения режима Башара Асада все это произошло. Теперь у них уже претензии полностью на всю территорию Запорожской и Херсонской областей, которые они не контролируют полностью, только частично идет контроль. И этот фактически является срывом сделки президента США Дональда Трампа. Все это, по сути, обнуляет усилия американской администрации, как я и предупреждал, что Кремль в принципе не хочет никакой сделки, как таковой. Более того, он готовится к стратегической наступательной операции. Именно это сейчас и происходит. Об этом заявил сегодня в своем телеграм-канале главком ВСУ генерал Александр Сырский, который... Написал о том, что российское военное командование нарастило группировку войск в Украине до 710 тысяч человек личного состава для проведения стратегической наступательной операции. Об этом он заявил в ходе 32-го заседания контактной группы по вопросам обороны Украины «Рамштайн», которая прошла в режиме видеоконференции. Несмотря на огромные потери... Пишет, сырский армия РФ не отказывается от продолжения наступательных действий, хотя существенных оперативных успехов не достигла. Сырский также напомнил, что в ходе недавнего контрнаступления под Купинском удалось освободить практически 90% территории этого города на востоке Харьковской области. Также были отброшены оккупанты частично с территории. Покровска, в частности. Уже 17 месяцев продолжается тяжелая оборонительная операция по защите Покровска и Мирнограда. Украинским военным в ходе недавних контрнаступательных действий удалось вернуть 14 квадратных километров на севере Покровска. Также отбили 56 квадратных километров в районе населенных пунктов Гришина, Котлина, Удачная, в западной части. Покровска. Однако информация об увеличении российской группировки и подготовке стратегической наступательной операции, очевидно, в первую очередь должна прозвучать так, как набат, стать холодным душем для тех, кто считал, что Кремль уже фактически отказался от своих претензий. Более того, о подготовке наступательной операции свидетельствует также отказ от рождественского перемирия, который ранее предложил федеральный канцлер Германии. Фридрих Мерс, напомню, он выступил с соответствующим предложением два дня тому назад. Это было, в принципе, весьма вероятный исход событий с учетом происходящего. Однако предложение Фридриха Мерса о прекращении огня в Украине на Рождество не было воспринято в Кремле. Мы не хотим перемирия, чтобы дать передышку Украине и подготовиться к продолжению войны, заявил пресс-секретарь Путина Дмитрий Песков. Речь идет о том, выходим ли мы на, как говорит президент Трамп, сделку или не выходим. Если у украинцев присутствует и начинает доминировать желание подменить выход на сделку с 7-минутными нижеспособными решениями, то мы вряд ли готовы в этом участвовать, добавляет Песков, которого цитирует «Интерфакс». Предложение Мерца позвучало в ходе в совместной пресс-конференции канцлера Германии с президентом Зеленским в Берлине. Зеленский поддержал его, заявив о том, что фактически оно ложится в конве предложений о мире президента США Дональда Трампа. Однако, то, что это предложение было отвергнуто, в первую очередь, еще раз повторю, подтверждает слова главкома Сырского о подготовке следующей стратегической наступательной операции. Ну и сегодня же появилась информация, немецкие СМИ сообщают о наращивании группировки на территории Беларуси до 360 тысяч военнослужащих. Информация, впрочем, повторю, не сенсационно, не новая, однако признаков подготовки наступления на территории РБ в данный момент нет. Ни один из авторитетных источников эту информацию не подтверждает. Скорее всего, это является способом отвлечения ресурсов украинской армии для того, чтобы растянуть ее Порядки. Ну а возвращаясь к Германии, Германия передала уже два обещанных Патриота, а также девятую систему Айрис-Ти вооруженным силам Украины. Они были обещаны в августе, и это обещание было выполнено. Об этом заявил министр обороны ФРГ Борис Писториус. Сегодня во время открытия 32-го Рамштайна. Это стало возможным также благодаря норвежским партнерам, а также путем поставки 9-й системы АРСТ, заявил министр Писториус. В следующем году Германия передаст Украине значительное количество ракет. Воздух-воздух, предназначенный для F-16, AIM-9 Sidewinder, боковой э, ветер э, в переводе. И, кроме того, э, будет финансирование пакета Pearl, э, напомню, там суммы, которые выделяют страны Европы и закупают в, лучшем, в Соединенных Штатах вооружение на сумму полмиллиарда долларов. Писториус также выразил благодарность правительствам Норвегии, Нидерландов и Польши за координацию финансированных дополнительных пакетов. Ожидается, что общий объем помощи Германии достигнет 11,5 миллиардов евро. Это новый рекорд. А по программе Pearl до конца года рассчитывают собрать свыше 5 миллиардов также долларов. Тем временем для России ситуация на рынке Нефтепродуктов, особенно с учетом того, что сейчас делают Соединенные Штаты, складывается весьма драматично. В частности, нефть-сорта Бренд упала уже ниже 60 долларов за баррель. В первую очередь из-за того, что российская нефть из-за санкций сейчас продается еще дешевле. То есть дополнительный дисконт всего. нефть бренд стоила уже 59,7 доллара за баррель, подешевев на 1,4 процента. Одним из главных факторов снижения стало продвижение переговоров по Украине. Об этом сообщили Bloomberg источники в э, трейдер энергоресурсами CIBS Private Wealth Group. Также прогнозируется э, дальнейшее падение цены не, на нефть, в частности на российские марки, что, естественно, будет очень бильно, больно бить по нефтяным доходом Кремля. Еще одной позитивной новостью для нас стало создание в ГАГе международного органа по репарациям Украине. Она уже учреждена на базе Совета Европы. Это второй из трех частей механизма обеспечения репараций со стороны России Украине. Сообщается о том, что международный орган, который был учрежден в ГАГе, место очень символичное и приятное, будет принимать решение о выплатах пострадавшей Украине на десятки миллиардов евро. Комиссия называется International Claims Commission for Ukraine или Международная комиссия по рассмотрению претензий для Украины. Об этом было объявлено накануне 16 декабря. В объявлении принимали участие в том числе президент Зеленский, а также верховный представитель Европейского Союза по иностранной политике и безопасности Эстонка Кая Калас. Этот международный механизм создает дополнительные Институции для давления и урегулирования, в том числе послевоенного и э, репараций, э, не, кроме от как от российского бюджета, так от частных лиц и организаций, то есть это коснется всех, в том числе будут многочисленные дальнейшие. Претензии финансового характера не только к российскому правительству, но и к э, отдельным персонажам, отдельным военным преступникам, совершившим те или иные военные преступления. Им будут присуживать выплату компенсаций жертвам или родственникам жертв преступного путинского вторжения в Украину. Ну и очередной факап министра обороны РФ Белоусова, который на подтанцовках у Путина выступал, рассказывал ему о захвате села Малая Токмачка в Запорожской области. Однако, даже российские источники заявили о том, что село находится полностью под контролем вооруженных сил Украины. Белоусов соврал Путину, заявив о том, что группировка российских оккупационных войск Днепр наступает на Ореховском направлении и взяла под контроль Малую такмачку, И ведет уже бои в пригородах Орехова. И он проиллюстрировал соответствующие карты линии фронта, также сфальсифицированной. Однако Малая Токмачка расположена на юго-восток от Орехова, а не на юго-запад, как плел Белоусов, то есть у него проблемы с географией. И э, населенный пункт находится примерно в 15 километрах от города и в 20 километрах от своего реального расположения. То есть этот барон Мюнхгаузен уже наплел очередную историю, очередной бред, как собственно говоря и э, российский главком э, Герасимов, который также любит наплести э, и, р, и на рассказывать о захвате Купинска, который в конечном итоге потом был а, уже э, опров... было опровержение, в том числе со стороны самого президента Зеленского, который записывал соответствующее видеообращение на въезде в город у Стеллы. Ну и очередные угрозы Путина. Он угрожает захватить, как он назвал, исторические земли военным путем, если Украина и их зарубежные покровители откажутся от разговора. Так как, как можно отказаться от разговора, когда Кремль сам каждый раз выдвигает невыполнимое новое и новое требование. Каждый раз, которое по сути срывает, обнуляет предыдущий вариант переговоров. Ну и, наконец, военно-морские силы Швеции заявили о том, что на судах российского теневого флота, который перевозит под санкционную российскую нефть, появилась вооруженная охрана, вооруженные люди, предположительно из ЧВК, частных военных компаний. Также Россия усилила свое военное присутствие в Балтийском море. Российское военно-морское присутствие, заявили ВМС Швеции, стало более постоянным и заметным в защитной части Балтийского моря. Их флот периодически присутствует в различных зонах Балтийского моря, в Финском заливе и действует в некоторой степени в поддержку этого теневого флота. Ну и все это, естественно, усиливает риски военного столкновения новых конфликтов, попыток захвата, которые Москва сама же будет провоцировать. Таким образом, в ближайшее время риск еще до наступления следующего 26 -го года, риск вооруженного столкновения с этими судами и с представителями частных военных компаний будет только возрастать. Такие у нас новости, друзья, на сегодняшний день. Берегите себя, подписывайтесь на канал. Слава Украине, слава вооруженным силам, слава украинскому спецназу, украинским силам территориальной обороны. С вами, как всегда, был подполковник вооруженных сил Украины Тарас Березовец. До новых встреч. Пока-пока.